compare thee. When no one ever, ever could come close. Look around, but I can't see. That is usually just how it goes. Brought a new horizon. Opened up a door to something more. Spun me round and you shook me. Got me tainted too. Приехали мы на пляж. Девочки и мальчики, мы на Мексиканском заливе, не на океане. Сейчас мы будем пробовать белый песочек, но пляж не такой огромный, ну не широкий, узенький. Сейчас посмотрим, какая тут водичка. Боже, какая красота! Вы посмотрите, волн нет. Купайся сколько хочешь. Вот написано, чтобы 6 футов друг от друга находились. So tell me, tell me, tell me what to do. When nothing, nothing, no one ever comes close to you, close to you. For the longest time, I've been trying to find someone like you, but I keep crashing back into all the things that you would do. Your smile going on repeat. You're the star of my movie. But now it's done, still stuck in my seat. Ain't getting off easy. Like I'm doing time, yeah, without parole. Да, купаться здесь неприятно. Видите, какое дно? Неприятно. Ой, Ира-то как статуэтка идет. Решила показать вам. Мы нашли здесь дорожку такую, где нет этих, водорослей. Видите, она как отличается, эта дорожка. Это такая, как сказать, дорожка счастья. Ира у нас научилась лежать на воде. Не умела, скажи. Боялась, теперь она научилась. Ну посмотрите, какая вода. Вот мы здесь, на этой дорожке, лежали как тюлени. Три часа. Ой, какое же здесь счастье. Какая теплая вода. Ира, ты должна рассказать всем, насколько теплая здесь вода. Насколько теплая, как парное молоко. Даже, наверное, парное молоко холоднее. Да, нам даже выходить из воды кажется, что холодно. Мы выходим из воды, я говорю, как же нам в таком холоде жить вообще? Вот сегодня, Наташа, я смотрела, было 31 или 32 по Цельсию. Уже солнышко светит вообще. Ой, слушай, так холодно, вот я замерзла просто. Я все-таки набралась сил и смелости выйти из воды, взять телефон, потому что настолько теплая вода и настолько холодно, кажется, на улице. Но, ой, я не знаю. Это просто вообще. Я себя чувствую звездой на красной дорожке. Вон Жанна там купается, я не знаю даже... For the longest.
Ой, это что-то неописуемое. Тира-то у нас уже познакомилась с русской парой. Ой, так у вас еще ребеночек будет? Ой, как классно. Просто много кушаем. А, все поняла. Где вас еще? Давайте, может, на фоне водички. Давайте. Луни. Я Сирена. Hace como un par de años que pasó lo impredecible. Te fuiste por un futuro y el pasado se quedó. Después de un par de meses no sabía cómo sentirme. Tú luchabas por tus sueños pero me abandonaste. Un dolor de cabeza terrible, en ti me paso pensando. Cuando dijiste te amo, mientras soltaba la mano. Un dolor de cabeza terrible. Yo ya no quiero olvidarte, pero cuando amas a alguien tú tienes que dejarla ir. Cuentos de playa con fogata en la arena, o como sirenas, esto no fue real. Todos los besos y caricias ajenas, y todos mis temas yo te voy a extrañar. No me pondría a mentir diciendo que eras perfecta. Pero hasta con tus errores eres lo mejor que vi. Obvio que en un par de años te cogí mucho afecto. Pero nunca imaginé el dolor de dejarte ir. Un dolor de cabeza terrible, en ti me paso pensando. Cuando dijiste te amo, mientras soltaba la mano. Un dolor de cabeza terrible, yo ya no quiero olvidarte. Pero cuando amas a alguien. Забрала, что ли? Выхватила? Давай еще. Сейчас. Так, что это за крики? Всем спокойно. Держи. Наташа не сейчас ребенку глаза выклюет. Кричит заведующий. Цирк, цирк. Боже мой, сколько их тут, мы даже не со всего берега слетелись. О, боже мой. Он довольный такой, радостный мальчишка. Давай. Еще не весь, не всю колбасу еще скормила. Наташ, ты то страусов дрессируешь, то чаек. Держи. Так, не драться. Ой. And I'll
stays just like before, but she doesn't look the same. The fear in her eyes, I've seen it before, and she can't recall my name. No, she can't recall my name. And so I sing to her as I fall. Наш день, чудесный день сегодня прошел хорошо, особенно правда? Закат. Очень. Ой, да все закат чудесно. Это вообще просто. И как мы належались в этом озере или что это? Мы вообще колесе? Просто... Залив, мы часа три, наверное, лежали, да? Ну да. Ой, вообще. Мы еще поезжаем и думаем, почему здесь никто не купается? А здесь не хочется купаться. Здесь как сауна, как джакузи. Ты имеешь в виду, плавать не хочется? Да, да. Тут ляжешь и лежишь. Девочки, а давайте повернемся вот так вот. Чтобы сзади нас был еще раз вот эта вот красота. Ну вот, конечно, на камере, видишь, не так. На камере нет этой красоты. Да. Ну ладно. Как в раю. Мы сняли для вас закат, специально ждали. Теперь снимаем с такими причесонами. Снимаем шляпы. Да. Конечно, я вам хочу сказать... Передо мной небо, просто чистая кровь, вот просто кровяное небо. Мне, к сожалению, его так не передать. Но поверьте на слово, это вообще, это просто что-то. Вы знаете, я этого не показала, потому что я снимала закат. Но столько народу сидело и ждало этот закат. Просто был полный пляж.
подъехало много народу буквально за полчаса до заката, и все сидели и любовались. Это было что-то. Но я рада, что я вам его тоже показала. All these empty faces talking about problems, I don't care. I can't wait till sundown, cause my body's aching. I just wanna dance, I just wanna dance. Don't you wanna party? Standing in the crowd, feeling heartbeat. Everybody's carefree, everybody's carefree. Don't you wanna party? Standing in the crowd, feeling heartbeat. Don't you wanna party? Don't you wanna party? Staying out all night.